Кратос, призрак Спарты, стал одним из олимпийцев. Бог войны. Он пролил реки крови. Арес пал от его руки. И все же, несмотря на весь блеск и величие Олимпа, Кратоса терзали воспоминания о своей прежней жизни смертном. Кратос, на помощь! Кратос! Кратос знал, что это не просто видение. Ибо богам никогда нельзя доверять. Видение из прошлого заставило Кратоса отправиться на поиски ответов. Ответов, сокрытых в храме Посейдона в городе Атлантида. Еще не поздно одуматься, Кратос. Это был сон, просто сон. Все те же видения, Афина. Ведь ты же клялась избавить от них. Но это видение в моей власти. Этому видению лучше быть неизменным. Все сложнее, чем ты думаешь. Слушай. Come on.
Yeah.
Танатоса, бога смерти, сохранился с давно забытых времен. Он был воздвигнут до воцарения олимпийцев, и не руки смертных построили его. В его стенах сокрыт проход в царство смерти.
Вдали высился храм Посейдона, величественное здание, воздвигнутое жителями Атлантиды во славу их защитника, бога морей. Довольно, спартанцы. Бой окончен. Кратос, веди Деймоса домой. Как я соскучилась, Кратос. Что за наваждение? Очередная ловушка? Нет, сын мой. Это я. По милости твоего отца, я так долго ждала. Моего отца? У нас мало времени. Кратос, твой брат. Не может ждать. Кратос! На помощь! Деймос? Он жив. В страшных муках. В глубинах царства смерти. Он мертв. Ты сказала, что Прости меня. Мне пришлось солгать. Теперь слушай меня. Храм Ареса в Спарте. Там ты узнаешь, как отыскать брата.
Путь будет непростым, но ты должен помочь ему. Должен, Кратос. Спаси его. Нет, не может быть. Как? Как ты посмела? Твой отец приказал мне молчать. Отец? Кто мой отец? Спустив последний вздох и сбросив с плеч тяжкую ношу, она наконец-то обрела покой, к которому стремилась столько лет.
Ярости Кратоса не было предела. Судьба снова толкнула его на грань безумия.
Толкайте, надо сбросить давление!
Отойди в сторону! Стой! Ты обрушишь на нас ярость этой горы! Ты обратишь во прах все мои труды! Стой! Именем самого Посейдона! Вот уже много лет мой народ ждет пришествия нашего освободителя. Гея предвидела наше спасение. Призрак Спарты. Я здесь не за тем, чтобы вас освобождать. Ты такой наивный, Кратос. Тебя привела судьба. Я нужна тебе. Ничего мне от тебя не нужно, Терра. Освободи меня! Или разделишь мою судьбу! Ты умрешь здесь, со мной! Выпусти! Выпусти меня, и получишь мою силу! Иначе мы оба обречены на вечные мучения! Свободы!